В Красногорске завершается сезон ремонта дорог. Большинство запланированных работ уже окончены. В этом году из бюджетов разного уровня на реконструкцию дорожного полотна было выделено больше 80 миллионов рублей. Московская область нам выделила 17 миллионов субсидий на ремонт дорог. Из них мы сделали 18 дорог. В общей площади запланировано и будет выполнено порядка 70 тысяч квадратных метров. Оптический переулок попал в число ремонтируемых за счет экономии средств. Жителям предложили сообщить о ямах на транспортных артериях муниципалитета. Эту дорогу подрядчики чинят как раз по просьбе жильцов местных домов. Всего по заявкам в этом сезоне удастся залатать дополнительно 12 участков. Тем временем готовится план работ на следующий год. Сейчас формируется бюджет еще на 2018 год. Смотрим, пока определено 11 дорог. Будем смотреть, конечно, чтобы жители будут обращаться. Будем рассматривать, будем выезжать, смотреть дороги. Если они, конечно, подлежат в ремонт, то будем ремонтировать.